Я вас еще раз спрашиваю, кто взял мой билет лотерейный? Он лежал в туалете в тумбочке! Сереж, я правда ничего не брала, не знаю, мамой клянусь! А ты же молчишь! Я тебя спрашиваю, где билет? Ты что, блядь, молчишь? Я не знаю, я не брал, мама, клянусь. А это все, блядь, из-за тебя. А я-то тут при чем? А нехуй было покупать его. Вот вы, папа, всегда так. Сначала натворите дело, блядь. Что делать? Ну, звони родственникам, занимай деньги, блядь.